когда вера наша из младенчества перерастает в юношество, и из юношества, во взрослую веру, тогда мы начинаем понимать, что все важное в Боге. И э, все, что дает мир, второстепенно. И тогда мы начинаем понимать, что э, вот это приобретение, о котором Павел говорит, когда мы повзрослели, мы успокаиваемся. И а, мы имеем приобретение. Сначала благочестивым, потом довольным. Благочестивым себя надо содержать. В праведности ходить, в святости освещаться. Правильно? Все это благочестие, а, которое нужно приобрести и придерживаться. Быть довольным, на самом деле, друзья. Тоже не так легко. Сегодня наступили времена тяжелые. И тяжелее людям жить, тяжелее заработать деньги, тяжелее устоять против чего-то. Правда? Тяжелее. При этом Павел рекомендует великое приобретение быть также довольны. Мы не можем, мы не можем быть благочестивыми и недовольными. Или довольными, но не благочестивыми. Это, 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 все совместно. Это, это то приобретение, которое приходит все вместе. И мы, когда держимся благочестия, мы, когда держимся заповеди Христовой, мы, когда держимся чистоты, мы держимся чистоты и воюем в прямом смысле слова, воюем за чистоту. Потому что э, когда приходит нечистота, грех побеждает. Когда приходит в сердце грех, мы ходим отравленные. Он отравляет нас. Вот как, вот как мы ходим, вот как мы отравились пищей, и нам очень плохо. Мы просто такие боли испытываем, ну вот, в желудочно-кишечном тракте, там... Нас то в туалет гоняют, то за таблетками гоняют. Вы понимаете, мы понимаем, мы отравились. Надо лечиться. Надо лечиться. То есть точно так же грех наносит очень большое отравление нашему внутренности. Только здесь таблетками не поможет. И в туалет тоже не поможет. Понимаете? молиться, каяться, даже поститься, но чтобы отравление вылечить. Отравление от греха – это последствия а, неблагочестия. Так вот, когда человек, когда человек вылечился от отравления, когда человек э, приобрел вновь уверенность в том, что он вылечился, в том, что Бог его просил, на самом деле, когда я согрешаю, так, ну, серьезно, я уже внутри мне стыдно молиться, мне стыдно вообще там запросы делать, Бог прости меня. Представляете? Так происходит. Мы должны знать, что Бог нас любит, и в любом случае мы должны каяться, просить прощения, и Бог нас простит. И при прощении приходит очищение и э, приходит здоровая, нормальная, благочестивая жизнь. Когда вы после отравления начинаете себя чувствовать комфортно, держитесь. Это благочестие, которого надо достигать, удерживать и ни в коем случае не терять и не поддаваться на искушение. И э, суета мира, э, то, что сегодня рассказывают, какая плохая власть, какие плохие, какой плохой у нас народ, какие плохие те, какие плохие другие, друзья, держимся благочестия и довольствия. Там дальше написано, ибо мы ничего не принесли в мир явно, что ничего не можем и вынести из него, имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Когда Бог, неплохо быть богатым, но плохо быть э, сребролюбивым, стремиться только за деньгами, стремиться только Затем, чтобы, чтобы у тебя было, было больше, больше. Бог хочет, чтобы мы были довольны тем, что Он дает. Поверьте, Он нас не оставит. И Он будет давать. И будет давать больше. С излишком, а потом с избытком. Будет давать так, что мы будем благословлять и иметь сами. А, давайте поблагодарим Господа за милость Его. Я призываю вас держаться того благочестия. Давайте помолимся. Я призываю держаться того благочестия.